Они пройдут. Расплавленные годы народных бурь и мятежей. Вчерашний раб, усталый от свободы, возропщет, требуя цепей. Построит вновь казармы и остроги, воздвигнет сломанный престол, а сам уйдет молчать в своей берлоге, работать на полях, как вол. И, отрезвев от крови и угара, цареву, радуясь бичу, от угольев вчерашнего пожара затеплет ярую свечу. Молитесь же, терпите же, примите на шею крест, на выю трон. На дне реки гудит подводный китиш. Наш неосуществимый сон. Неосуществимый сон. Так автор этого стихотворения называет нашу несбывшуюся надежду на свободу.